Итак, Как вы вот мы считаете? подошли к такому экспонату. И у нас завязался спор. Вот Анатолий считает, что Помните, как он выглядит? что Мы таки произошли от вот этих- вот от этого. Я, например, склонна думать, что я Божья искорка. А вот Толя, кстати, похож очень. Толя, мне кажется, что ты очень похож. Просто волос. Я просто присматриваюсь, ну, как бы, и вижу некоторое сходство. А я, мне кажется, совершенно, ну, посмотрите, разве это на меня похоже? Я все-таки больше Божья искорка. Ксюш, что ты считаешь? Крис, на самом деле, как бы, опять же, посмотри, внимательно. Спасибо. Позвольте, я вам напомню. Крис Мне кажется, я Божья искра все-таки. и Вот эта вот женщина. вот это вот женщина. Позвольте, я все-таки Крис. Вообще, у меня вообще все иначе. Тело Я не могу показать, что у меня совершенно все иначе. очень... А посмотрите, волосы у меня как лапки. Я же всегда хотела иметь много волос. Ну, не на теле, а на голове. Это большая разница.